Я, кстати, тоже так в машинке застревал. Ты чё? Иди не его делай, едь на рыбалку, я рыбу хочу. Когда этот Томень уже сдохнет на этой Томи? Я вообще не разбираюсь в машинах. Как я ее сейчас должен чинить? Я буксирую тут машину возле гаража. Где тут раздатка? Как я ее искать должен? Ты будешь работать или нет? Хоть стекло целое, с одной стороны. Но мне не обязательно все видеть. Вода какие-то. Их. Это откуда взялось? Это вообще с Toyota. Сейчас с инжектором разберусь, буду подогрев стекла смотреть, почему не работает. Гидроусилитель потек. Стекло матовое, у них с завода что ли идет? Ладно, хоть колеса накачаны. Передние. Датчик АБС отпал. Без него поездил. Пассати же, я их 2 года ищу уже. Дырка в полу. Пусть в лицо ей дует, чтобы заболело. Ах ты, блядь! Какой тут что сделал? Вот этой запчасти здесь вообще никогда не было. Убирайте, мне не нравится. Почему вообще я что-то должен делать? Пусть сама идет и делает. Ну что, сделал? Нет. Иди делай. Можно я хотя бы поем? Нет. Ну ладно.